Всем привет! Меня зовут Колосова Надежда. Все знают меня как блогерку и иллюстраторку Тигра Надя. Я из города Смоленск, и я участница инва-сообщества «Женщина, инвалидность, феминизм». И я хочу порассуждать о феминистском будущем с позиции женщины с инвалидностью. Я приняла в свою жизнь феминизм довольно рано, еще в подростковом возрасте, даже, наверное, еще раньше. Это все во мне зарождалось, потому что жизнь моя была не сахар, и феминизм очень помогает мне не то чтобы выживать, но быть сильной и идти к своим целям, и уважать себя, и ценить себя. И я верю и надеюсь, что будущее мое и всех остальных женщин с инвалидностью в России и в мире выглядит так. Конечно же, это доступная среда, это в первую очередь, которая волнует вообще всех персон с инвалидностью, когда есть доступ куда бы ты ни пошел. Потому что сейчас нам приходится думать о том, как нам построить маршрут, где нам найти помощников, как нам добраться туда-то, туда-то. Даже к гинекологине нам нужно думать о том, как попасть в кабинет на осмотр. Поэтому доступная среда, она должна быть в феминистском будущем, так как это не будет ущемлять нас в том, что мы какие-то другие, что мы недостойны ходить там в кафе, которое находится на втором этаже или там еще выше. И наше будущее, оно должно быть доступно каждому. Также в будущем я вижу, что все врачи относятся к нам доброжелательно. Они не говорят нам о том, что таким, как мы, не нужно заводить детей. Таким, как мы, нельзя рожать. Таким, как мы, в принципе, нельзя появляться в обществе. И так далее, и так далее. Нам говорят очень много неприятных вещей. Нас обесценивают как личностей. Нас считают какой-то поломкой, биомусором и недостойным на счастливую жизнь, на полноценную, здоровую жизнь. Нас оценивают только физически, что мы чего-то не можем, и они считают, что мы есть то, как мы выглядим, но это не так. Я хочу в будущем, когда забеременею, попасть к специалистке, которая будет видеть во мне в первую очередь полноценную женщину, счастливую маму будущего ребенка, и которая не будет говорить мне, что ну как же так, ты вот такая, и ты еще думаешь заводить детей. Никто не вправе говорить нам это. Никто. Также в будущем я вижу, что врачи, акушеры, гинекологи, хирурги и все, кто участвует в природах у женщин с инвалидностью, не будут заставлять нас подписывать бумаги об отказе от ребенка, не будут заставлять нас сделать аборт, не будут заставлять нас делать операции по перевязыванию маточных труб, чтобы мы больше никогда не могли иметь детей. Я вижу в будущем, что в ПНИ к нам никто не пристает, нас не насилуют, нас, опять же, не обесценивают, в нас видят личности и уважают наше личное пространство и нас самих. Также в феминистском будущем я вижу, что мы, женщины с инвалидностью, придя в какой-нибудь косметический магазин, не будем оценены продавцами и покупателями, что нам там не место, зачем мы туда пришли, нам типа не о косметике нужно думать, а о том, как там себя улучшать физически, чтобы выздороветь. И я вижу также в будущем, что нам не будут говорить постоянно, типа, приложи подорожник, и у тебя все заживет. Люди перестанут давать непрошенные советы, перестанут говорить о том, как там жить и что нам делать, перестанут писать разные извращенцы, типа Девати,
которые любят и пишут именно женщинам с инвалидностью, у которых проблемы с конечностями, которые перестанут нам слать свои дикпики и говорить о том, какие у нас прекрасные ноги, это классно, что мы не ходим и так далее. Таких очень много, и хочется, чтобы это просто исчезло. Хочется, чтобы нас перестали воспринимать как какой-то извращенный объект, который можно использовать в своих целях. И также хочется, чтобы нас перестали унижать и вешать на нас ярлыки о том, что мы не можем быть сексуальными, что мы не можем быть желанными, красивыми, и что мы не можем возбудить нормального человека, мужчину, женщину, неважно. Просто есть такой стереотип, что женщины с инвалидностью, они не могут возбуждать здорового человека. Но это не так. И мне хочется, чтобы этот стереотип умер и исчез из этого мира. И я вижу в будущем именно то, что нас не оценивают физически, нас не оценивают внешне. В нас в первую очередь видят нашу душу, нашу личность и то, что мы можем быть такими же, как и все. И мы заслуживаем такую же жизнь, как и у всех здоровых людей. И что мы можем спокойно прийти в любой клуб, и нас там примут, что нас будут обслуживать с уважением, что нигде на нас не будут глазеть и смотреть, и тыкать пальцем, что с нами что-то не так, или к нам не будут приставать ночью, когда мы идем одни домой, потому что много случаев за последнее время, как женщин с инвалидностью крадут, убивают, насилуют, бросают где-нибудь около озера и оставляют в таком состоянии. Я хочу, чтобы это все закончилось. Я хочу, чтобы в будущем у нас были такие же права, как у всех остальных, что мы защищенная группа, что в будущем есть грамотный закон о домашнем насилии, и что у нас есть помощники, как и за границей, в Европе, что мы имеем право на сопровождение, что мы имеем право на полноценное будущее, действительно полноценное. Я в это верю и надеюсь, что это будет так. Да, я считаю, что глобальное феминистское сообщество, оно существует. В любом случае мы все сестры друг другу. И так или иначе я считаю себя частью этого сообщества. Это единственное, даже не знаю, я не могу назвать это местом, убежищем. Но пусть это будет так, в моем понимании. Где я чувствую себя безопасно, где я чувствую себя свободной, комфортной, защищенной. И здесь я по-настоящему открыла себя как женщину. Здесь я научилась себя понимать, принимать, видеть в себе личность. И здесь я смогла раскрыть глаза себе самой на очень многое в моей жизни. И это помогло мне и помогает. И также я нашла очень много классных подруг, знакомых и соратниц. И я надеюсь, что это не конец. Надеюсь, что будет только больше и больше приятных знакомств, контактов находиться. И я надеюсь однажды встретить очень близкого по духу человека, с которым мы будем идти рука об руку и биться за одни и те же цели, за одни и те же идеи. И я очень мечтаю, надеюсь, что будет как можно меньше конфликтов среди сестер в нашем сообществе, как можно меньше каких-то негативных моментов. Мне хочется просто, чтобы все друг друга понимали, уважали, и никто друг на друга не
нападал, не наезжал, чтобы мы учились быть чуточку мягче, чуточку сострадательнее, может быть, даже где-то, чтобы у нас не было внутри осуждения за поступок кого-то, а чтобы мы ставили себя на место человека и понимали, что а зачем он это сделал, и поддерживали тех, кому очень сложно, потому что очень часто бывает так, что даже мы не замечаем, как кому-то из наших знакомых плохо. И я считаю, что в феминистском сообществе этого не должно быть. Потому что мы все-таки боремся за что? За то, чтобы мы все были услышаны, чтобы мы все были поняты, и чтобы нам всем было безопасно, комфортно, чтобы нас всех уважали, и чтобы не было никаких ущемленных групп. В данный момент мы движемся к этому, но хочется, чтобы мы достигли 100% цели, чтобы наше феминистское сообщество было на 100% позитивным, на 100% безопасным, комфортным абсолютно для всех. И чтобы любая женщина, которая даже еще ничего не знает о феминизме, пришла к нам на помощь, и мы ее поддержали и рассказали ей, как здесь у нас классно, и чтобы у нее не сложилось плохое впечатление, как у других людей складываются разные стереотипы о том, что мы ненавидим мужчин, или там мы все такие злые. Это не так. Надо искоренять эти стереотипы. И я думаю, что мы будем бороться за это, чтобы мы были услышаны и правильно поняты. На сегодняшний день лично для меня самой актуальной и самой важной темой, которая связана с феминизмом, является дело сестер Хачатурян, то есть дело о домашнем насилии, об отце-тиране, о том, что девочки защищались, о том, что они переживали вновь и вновь ужасные вещи, и о том, что сейчас наше сообщество феминисток борется за то, чтобы в нашей стране, в России, приняли хороший, грамотный, правильный закон о домашнем насилии, о том, чтобы каждая женщина имела право на защиту и имела право на голос, быть услышанной, и чтобы наши дела в полиции не отклоняли и не говорили, типа, когда тебя убьют, тогда и приходи. Я сама была не раз подвержена домашнему насилию, и поэтому для меня в данный момент это самая важная тема. И наше сообщество «Женщины-инвалиды феминизм» на протяжении уже года, даже больше года, занимается этой темой.